В общем, моя прогулка закончилась, не начавшись. Ветер такой силы, что, просто, во-первых, он пальто надувает, вот так, как паруса. Во-вторых, он в лицо, вот так вот аж вдохнуть не могла. В общем, ветер меня донес до магазина. Покажу вам сейчас распаковку. Вот такая была у меня прогулка. Тогда распакуемся. Противни. Оп, свалился поменьше. Вот такие противни я покупаю. 59 рублей 2 штуки и 79 рублей 2 штуки. Буду запекать, потому что я всякую всячину. Что я принесла? Я принесла себе сушки. Сушки морковные и сушки льняные. Такие сухие, не сладкие. Очень вкусные сушки. С чаем просто. Я люблю вот такие морковные и льняные. Еще я купила себе шоколадку. Украли сахар. Красный Октябрь у них здесь, как сказать, он без сахара. Но он не сладкий, да. Он какой-то такой вот, не сладкий. Название мне нравится, конечно, украли сахар. Есть еще, это молочное, а есть еще горький шоколад, но не было сегодня, я купила себе такой. Так, это все, что касается чаепития. Сушки 89 рублей, вот такая маленькая пачечка, а шоколад 148, по-моему. Теперь нормальная еда. Так, творог джанкойский. Творог полкило, 234 рубля. Буду сырники завтра печь. И всякое мясо я купила. Это бедро куриное нам с котом. Сегодня буду коту варить. 283 рубля вот эта упаковка, вспомнила, да. И купила карбонатик. Карбонатик 251 рубль. Здесь у нас кило 90 грамм, да. Кило 0,9. Карбонатик свиной. Репетиция перед Новым годом. Буду запекать. 251. Вот так я сходила, погуляла, тыщенку оставила. Это все из-за ветра, девочки, из-за ветра. Не было бы ветра, я бы пошла по своим планам. А сейчас буду готовить тогда.